Доброго времени суток, и вы на канале Капучиночка Лера, и сегодня я вместе со своей подругой Викой озвучиваем третью серию сериала «Хранительница зачарованного леса». Всем привет! Начинаем. Сделаю потише, потому что сложно. Беги. Ну, как же? Я сказал, беги и прячься. Ты пожалеешь, что сделал это перед близким моим человеком. Через 5 минут. Маша сказала, что минуты 2 справится с ним, но уже 5 минут прошло, я уже начинаю переживать за нее. Сестра, ты в порядке? Я его не одолела, думала, что с помощью нашего меча мы наконец-то победим, но этого не произошло. Сестра, мысли, я уже подумала. У них дома. Знаю, что обещал не использовать его, но сейчас крайне необходим. Я знаю, что это опасно, но все же я не хочу, чтобы ты умерла. Мысли, ведь ты единственная осталась жива в нашем доме. Уху. Боже, Рэм, я думала, что она уже убила тебя. Можешь не переживать, со мной все в порядке. А насчет ран, можешь не волноваться, ведь я могу исцелиться, да и меня не так быстро просто убить. Это за то, что заставил меня нервничать. Ой, не виноват. Через 20 минут. Сейчас даже лучше, чем в прошлые года. В последний раз я была так сильна только тогда, когда здесь была Лера. Возможно ли, что это из-за Хоуп? И долго я буду стоять и ждать? Точно, я забыла, что ты тут должен тренироваться. Но сначала подождем остальных, тогда начнем. Через 5 минут. Вы что, вздремнули от скукоты? Или кого-то ждем? Видите ли, тут у нас 2 тормоза, которые давно должны были быть здесь и начать тренировку. Я приперся. Господи, помоги. Да когда мы уже начнем вовремя собираться, чтобы начать тренировку? Похоже, мы не вовремя. Ага. Пойдем лучше ко мне. Давай, а то Венди сегодня не в духе. Продолжение следует. Вот такая серия у нас получилась. Насколько нам известно, она очень короткая, поэтому всего лишь 4 минуты. Спасибо за просмотр. И еще извиняемся за посторонние звуки во время озвучки. Всем пока. Пока. Ах да, еще хотели сказать, что ссылочка на 4-ю серию будет в описании. Всем пока!